Почему макается в майонез? Роллы в Корее. Размер в ладонь. Корейцы едят роллы. Они макают не в соус соевый, а в майонез. Макаем в майонез. Начинки очень много. Здесь лосось, огурец, редька, дайкон и совсем немного риса. Дальше закусывают вот таким вот перчиком острым. И, конечно же, кинчик. Полностью все запихать это нереально. Так-то вкусно. Риса прям очень мало. Все в начинке. Закусываем редиской. И васаби. Имбирь, а не васаби.